Теперь берем палочку и выделяем полоску. Можно нажать на слой выбора, так удобнее. Создаем новый слой и переходим на него. Ну, тут все ясно. Ой. Раскрашиваем. Создаем новый слой. В настройке цвета делаем наш цвет темнее, но при этом ярче. Берем кисть под названием круглая кисть точка. Ставим размер кисти на 24,0 и делаем тени. У вас должно получиться так. Новый слой. Делаем цвет ярче и светлее с каждым слоем. Можете посмотреть, как у меня я. Вот что должно получиться в результате. Делаем темный цвет и делаем как я. Так будет намного круче и реалистичнее. Вот результат. Надеюсь, я вам очень помогла. Увидимся.